Мы с ним знакомы 30 лет. Вот. Что я могу сказать? Я потерял самого лучшего друга в своей жизни. Таких друзей уже не будет. Мне очень жалко, очень жалко. Лучше бы я принес ему не цветы, а что-нибудь другое, подарок. Хочу сказать одно, что если бы мир состоял из таких людей, как он, он бы был бы мир намного проще и лучше. Мы потеряли очень сильного человека, очень сильного. Он был очень добрый, у него было высшее образование, вот, он занимался электроникой, телефонами занимался. Чем такое угодно. Все, телевизоры, холодильники, все. То есть это парень был такой, ну, большой ум, он много чего. Все знал, соображал, что как делать. К нему очень много людей обращалось, он всем помогал и помогал безвозмездно. Мы служили. В Херсоне погиб от снаряда вражеского на Передке. Мы все там находимся всегда. Для побраты он был настоящим командиром. Он молодец, он ничего не жалел, всегда был впереди. Вот. Никогда не отказывал. Вот он, доказательство всего, каким он был. Можешь просто вот так вот посмотреть, сколько вот народу, сколько людей, сколько по-братым он приехал. Это и есть его уважение вот перед народом. И он был достойным сыном своего народа. Мы с ним познакомились только вот на войне. Вот. И подружились хорошо. Ну, у него были планы. Он хотел свадьбу свою от, отыграть здесь. Он мне предлагал, что э, дружком ты станешь. Вот. Ну, видите, как судьба расположилась, что пришлось приехать и встречать его здесь. Когда я приехал принимать минометную батарею, то эту минометную батарею на тот период керував. Руководил... Пан Сергій Михайлович Пушкін, якби він мені передав людей, яких я приймав, Дальше. це був новостворений підрозділ, ніхто навіть не знав, що таке міномет, ніхто, деякі навіть його не бачили. Якби разом навчалися, він в мене був на посаді командира зводу Управління. Допомагав мені керівництво мінометною батареєю. Разом пройшли шлях, Донецька, Луганська, Харківська, Херсонська область. Я знав, що у Сергія Михайловича є вища освіта, він пішов навчатися. пройшов курс навчання і отримав первинне військове звання, молодший лейтенант. Молодший лейтенант і Прийняв взвод, стрілецький взвод прийняв і почав вже як би, свою кар'єру, як офіцер. Дуже хороша, чуйна людина, як кажуть, з мозгами і з руками. Якщо щось зламалося, там, неважливо, що телефон, побутова техніка, Серега треба, питань нема. Розбере де він тільки. Складе и все будет працювати.